Слушай, есть еще один похожий салат. Блин, салат. А в Краснодаре 86 августа. А мы снимаем из Санкт-Петербурга. Привет, с вами Аня Апрель. И вы у нас на кухне. Обещала я вам похожий салат. Он будет классным дополнением к жареной картошке или к тем же макаронам по-флотски. И нам понадобится минимум ингредиентов. Это морковка, немного чеснока и изюм. Ну а дальше, как в композиции Игоря Крутого, без слов. Для тех, кто знает эту композицию. Ну а дальше, как в той композиции Игоря Крутого, без слов.